будет после того. излию от Духа Моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши и дочери ваши. Старца ваши будут сниться сны, и юноши ваши будут видеть видения, и также на рабов и на рабы в те дни излию от Духа Моего. солнце превратится во тьму, и луна в прежде, нежели наступит день Господний, великий и страшный, и будь вся сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились, и исполнили все Духа Святого, и начали говорить на иных языках.